Всем привет, ребята, меня зовут Кот. И это продолжение проект Star, точнее Код Star. И я не знаю сколько на этом проекте. И тут какая-то иконка. Ну, нам говорят, что надо забрать все подарки за 14 дней и входить каждый день. Поехали тогда. Сегодня 100 монет. Завтра новый боец. Кажется, там Мортис будет. Либо какой-то другой боец. Собираем. Что я хочу сегодня сделать? Добить до 2600 кубков. А в следующей серии хочу добить, ну, хотя бы до кубков 700. Хотя бы до кубков 2700. Так. Так, давайте заберем подарочек и пойдем дальше в карточки там. Тут, конечно, все поменялось. Джанетта. Забираем твоих жетончиков. Так, что за скинчики? Ну, мы скинчики покупать не будем. Так. Ну что, давайте пойдем в карточку. Так. Чек, погнали. Ну, так, сейчас попытаемся завалить Дина. Ну, это было легко. Против нас играют, по-моему, боты. Упс. Тик. Так, забираем. Забираем Биби. Ну, сейчас Тика еще. А ну, подойди ко мне. О, все. Так. Забираем баночки. Ну, хотя я не думаю, что меня кто-то сможет победить. Тем более за Эдгара. Это, конечно, тяжело. Ну, опять против меня боты играли, я так уже понял. Ну, потому что, наверное, на этом проекте не было никого долго. Из-за этого боты появляются. Так, у нас тут квесты всякие. Еще нам выпадет. Из, как бы... Я знаю, что из этого может выпасть скины, всякие значки, монеты, очки силы, бойцы иногда. Но я не думаю, что нам повезет. У нас в бойцах светится цифра 4. Я не помню, что тут может быть. Так, Фрэнк. У нас новый боец. Как бы. Роза. Новый боец. Барли. И Бул. Ну что, ребята. Как бы я даже не знаю, что сказать. Ну, давайте попробуем набить кубки.
Чем быстрее мы набьем хотя бы 5000, чем как бы будет лучше. Потому что моя цель в данные моменты забить сейчас 3000, потом 4, потом 5. А после 5 цель моя будет уже 10 тысяч. Если мы столько добьем, то получается дальше это будет еще интересней. Так, тут ПМ. Тетя ПМ. Убиваем тетю ПМ. И бежим. Сюда. Это было просто изи. Ну, опять же, это боты. И мы добили как бы уже так, нормально, в принципе. Так. Ну, надеюсь, что мы скоро сможем добить 3000. Так, первые 10 геймов в этом сезоне. Точнее, даже первые геймы. Ну что, я думаю, на этом можно заканчивать серию. Ставьте лайки, подписывайтесь. Ну, пишите комментарии. И колокольчик не забывайте, конечно. И всем чао.